городе Дамме во Фландрии в ясный майский день, когда распустились белые цветы боярышника, родился Улиншпигель, сын Клааса. Повитуха, кума Котлина, завернула его в теплые пеленки, присмотрелась к его головке и показала на прикрытую пленкой макушку. «В сорочке родился, под счастливой звездой», — сказала она радостно. Но вдруг жалобно застонала и показала черное пятнышко на плече ребенка. «Ах!» — вздохнула она. «Это черная отметина чертова когтя». «Стало быть, — сказал Клаас, — господин сатана изволил очень рано подняться, если он уже удосужился отметить моего сына». «Он еще и не ложился, — ответила Котлина, — ведь петух только начинает будить кур». И, положив ребенка на руки Клааса, она вышла. Тут заря пробилась сквозь ночные облака, ласточки с криком зареяли над лугами, и солнце в багровом отблеске показало на востоке свой ослепительный лик. Клаас распахнул окно и сказал Уллиншпигелю: «Сынок мой, в сорочке рожденный, вот царь солнца встает с приветом над землей фландерской. Погляди на него, когда станешь зрячим, и если когда-нибудь, мучимый сомнениями, ты не будешь знать, что делать, чтобы поступить как должно, спроси у него совета. Оно дает свет и тепло. Будь сердцем чист, как его лучи, и будь добр, как его тепло». «Класс, муженек, что ты поучаешь глухого?» — сказал Сооткин. «Иди попей, сынок». Это Шарль де Костер и его роман «Легенда о Тиле Уллиншпигеле и Ламе Гудзеке, их приключениях, забавных, отважных и достославных во Фландрии и многих странах». Фух. Это произведение столь же велико, как и его название. Де Костер назначает главным героем своей книги Тиля Уллиншпигеля, персонажа отчасти фольклорного, восходящего к немецким народным книгам позднего Средневековья. Тиль – весельчак и балагур, любитель поесть и выпить, бродячий по свету и испытывающий все и вся на прочность при помощи своего юмора и проделок. Де Костер помещает этого персонажа в контекст XVI века, в эпоху Нидерландской революции и волн реформации, прокатившихся по Европе. Увы, религиозная реформация, призванная освободить умы людей, вручив им переводы Библии на родных языках, была смешана до состояния эмульсии с большими политическими движениями за освобождение народов Европы от испанского гнета. Это смешение произошло стихийно. Роланд Бейнтон так написал о политических целях и о политической заинтересованности Мартина Лютера. Лютер не предпринимал никаких шагов для распространения своих тезисов в народе. Речь идет о 95 тезисах его диспуте об индульгенциях. Он лишь пригласил студентов обсудить их, а знатных господ высказать свое отношение, но нашлись люди, которые тайно перевели тезисы на немецкий язык и позаботились о том, чтобы их напечатать. Вскоре о них заговорила вся Германия. Сказанное неким мистером Б. о своем неожиданном превращении в реформатора в полной мере относится и к Лютеру. Он был подобен человеку, который в темноте поднимается по винтовой лестнице, внутри купола древнего собора. Во мгле он вытянул руку, чтобы сохранить равновесие, рука ухватилась за веревку, и тут же, к своему изумлению, он услышал звон колокола. Нет, реформаторы не желали строить великие политические карьеры, но в какой-то момент их труды стихийно пошли в народ и нашли большой отклик в народе. Люди с великим трудом, но не без удовольствия рассматривали богословскую критику папства, потому что всякая критика Рима и Испании в потенциале могла принести народам освобождение от гнета, поборов и угроз. В этот сложный период Шарль де Костер помещает плута Тиля Уллиншпигеля, чтобы силой юмора вскрыть и показать многие важные проблемы общества. Давайте и мы заглянем в это зеркало юмора, чтобы лучше увидеть век нынешний, увидеть себя. Также мы обязательно дадим оценку Писания.
Уллиншпигелю было 15 лет, когда он как-то в Дамме соорудил маленькую палатку на 4 шестах и, сидя в ней, выкликал, что здесь каждый, как в настоящем, так и в будущем, может лицезреть свое изображение в прекрасной соломенной рамке. Горделивый и напыщенно подходил надутый ученый-законник. Уллиншпигель высовывал свою голову из рамы, строил обезьянью рожу и говорил: «Старое хайло, не цвести тебе, а догнивать. Ну что, не вылитый я ваш портрет, господин доктор?» Подходил старикашка со своей бесславной плешью и молодой женой. Уллиншпигель опять прятался и показывал в раме рогульку, на ветках которой висели роговые гребешки, шкатулки, черенки для ножей, и спрашивал: «Из чего сделаны эти штучки, сударь мой?» «Из рога, который так хорошо растет в садах старых мужей. Кто смеет теперь сказать, что от рогоносцев нет никакой пользы государства?» И рядом с роговыми изделиями показывалось в раме юное лицо Уллиншпигеля. От ярости у старика делался припадок кашля, но его хорошенькая жена успокаивала его своей ручкой, улыбаясь, разговаривала с Уллиншпигелем. Красотка уходила, дав ему на прощание флорин, а то и два. Жирному толстобрюхому монаху, просившему тоже показать ему его изображение, настоящее и будущее, Уллиншпигель отвечал: «Сейчас ты ларь для ветчины, это твое настоящее, а потом станешь пивным погребом, это твое будущее, ибо соленое требует выпивки, не так ли, брюхан? Дай потар, ведь я сказал тебе правду». «Сын мой», — отвечал монах, — «мы не носим при себе денег». «Деньги носят вас», — возражал Уллиншпигель. «Я знаю, у тебя деньги в подошвах сандалий. Дай мне твои сандалии». «Сын мой, это достояние обители, но так и быть, вытащу, вот тебе 2 потара за твои труды». Монах подал, и Уллиншпигель почтительно принял лепту. Так показывал он жителям Дамме, Брюгге, Бланкенберге и даже Остенде их изображения. И вместо того, чтобы сказать по-фламандски «Ich bin Uli den Spiegel», то есть «Я ваше зеркало», он произносил коротко «Ich bin Ullenspiegel», как говорят в Восточной и Западной Фландрии. Отсюда и произошло его прозвище Уллиншпигель. В каком-то смысле юмор есть зеркало в утрированной форме, показывающее черты людей и событий. Если оставаться слишком серьезными или слишком политкорректными, мы рискуем пропустить и проглотить многие современные проблемы. С одной стороны, современный, не могу назвать его этикет, пусть будет тон общения, сглаживает многие углы и шероховатости между людьми. С другой стороны, за этим забором условностей много ужасных вещей может быть скрыто. Юмор имеет силу все это показать. Когда в первом веке апостол Павел стоял перед судом Ирода Агриппы II, он соблюдал многие условности и приемлемый для ситуации тон общения. Он называл Агриппу царем, говорил, что почитает себя счастливым, что сегодня может защищаться перед ним, утверждал, что Агриппа знает все обычаи и спорные мнения. Когда Порций Фест громко прервал защиту Павла и назвал его речи безумием, апостол смиренно назвал его достопочтенным и продолжил объяснять свою позицию. Тогда царь Агриппа сказал так: «Еще немного, и ты будешь убеждать меня сделаться христианином». Деяния 26:28. И эта утрированная фраза, саркастичная в своей природе, разом отмела все условности в сторону и обнажила суть того, что делал Павел. Павел вроде бы защищался от обвинений, просто рассказывал царю, как все было, но за этим стояла великая весть о Христе распятом и воскресшем. Так что за всеми этими «достопочтенный», «почитаю себя счастливым», «ты знаешь все события и мнения» стояла весть, ставящая всякого человека перед неотложным выбором принять Иисуса как Мессию, обещанного Ветхим Заветом, или отвергнуть его как самозванца. Ирод Агриппа II почувствовал это давление со стороны вести Павла и упрекнул его при помощи юмора. «Ты собрался убеждать меня? Я здесь суд и мудрость
и власть. Друзья, это сила юмора. Раскрыть суть вещей, преодолеть барьеры условностей и поднести зеркало прямо к нашему лицу. Я думаю о тех, кто редко улыбается. Мудро ли поступают они, оставаясь всегда серьезными? Ведь в чем-то они правы, юмор не единственный способ преодолевать условности и приходить к истинной сути вещей. Но с другой стороны, как же юмор приятен, беззаботен и легок. Не все люди как я, но я не мыслю себе жизни без хорошей шутки и веселого разговора. Уллиншпигель ел за троих и возился в миске точно воробей в куче зерна. «Смотри», — говорил Класс, — «он чего доброго и солонку съест». «Если солонка сделана, как наша из хлебной корки», — отвечал Уллиншпигель, — «то ее и надо почаще съедать, а то в ней черви заведутся». «Зачем ты вытираешь жирные пальцы о свои штаны?» — спрашивала мать. «Чтобы они не промокали», — отвечал Уллиншпигель. В это время Класс схватил здоровый глоток пива из своей кружки. «Отчего у тебя такая большая кружка, а у меня такой маленький стаканчик?» — спросил Уллиншпигель. «От того, что я твой отец и хозяин в доме», — ответил Класс. Но Уллиншпигеля этот ответ не удовлетворил. «Ты пьешь уже 40 лет, а я только 9. Твое время пить уже проходит, а мое только начинается. Стало быть, мне полагается кружка, а тебе стаканчик». «Сын мой», — поучал его Класс, — «кто хочет влить бочку в бутыль, тот прольет свое пиво в канаву. А ты будь умен и лей свою бутылку в мою бочку, я ведь больше твоей кружки», — отвечал Уллиншпигель. И Класс, довольный, дал ему выпить свою кружку. Так Уллиншпигель научился балагурить ради выпивки. Можно по-разному относиться к употреблению пива, и нам явно стоит учесть, что события происходят в Европе XVI века, но согласитесь, что это явно веселая, беззаботная беседа отца и сына. Еще не раз де Костер будет соединять вместе беззаботное балагурство Уллиншпигеля и окружающих с застольем, едой и питьем. Все эти колбасы и сосиски, ветчина и сыр, супы, жаркое с корицей, рубленое мясо, оладьи, овощи, селедки и сухари, гуси, индейки, каплуны, куры и цыплята, телятина, баранина с бобами, свиные уши. Фух. Одним словом, эту книгу невозможно читать на голодный желудок. Но такова наша жизнь, и такова наша природа. Мы едим, получаем удовольствие от еды, становимся веселыми. Ваос наелся и напился, и развеселил сердце свое, и пошел и лег спать у края вороха зерна. Руфь 3.7. Пророк Самуил не сообщает нам подробности, не пересказывает нам никаких шуток, которые могли прозвучать между Ваозом и его работниками, но мы точно знаем из всей книги Руфь, что Ваос был праведником, который бы не допустил никакого неуместного веселья. В Новом Завете мы читаем об учениках Иисуса в Иерусалиме следующее. «Итак, охотно принявшие слово его крестились, и присоединилось в тот день душ около 3000. И каждый день единодушно пребывали в храме и, преломляя по домам хлеб, принимали пищу в веселье и простоте сердца». Деяния 2, 41, 46. На самом деле выражение «веселье» достаточно экспрессивное. Это не просто молчаливое довольство. Это порой восклицания и крики, подобные тем, которые раздаются во время свадеб или иных торжеств. Опять же, Лука, автор книги «Деяний», не указывает нам, были ли произнесены какие-то шутки на тех собраниях. Но можно вполне предположить, что кто-то шутил подобным образом. Если так пойдет и дальше, и от каждой проповеди учеников будет прибавляться хотя бы по 1000, то к концу года мы перестанем помещаться в Иерусалиме. А кто-то мог бы ему ответить: «Не беда, установим очередность по коленам или по алфавиту». И все могли посмеяться и прославить Бога за покаяние многих людей. А стоит ли удивляться этому предположению, если у самого Спасителя была такая репутация в народе? Ибо пришел Иоанн, не ест, не пьет, и говорят, в нем бес. Пришел Сын Человеческий, ест и пьет,
и говорят: «Вот человек, который любит есть и пить вино, друг мытарям и грешникам». Матфея 11, 18, 19. Скорее всего, Иисус умел и донести проповедь Евангелия до грешника, и одновременно порадоваться предлагаемой пище и гостеприимству хозяина дома, где проходила встреча. Я с трудом представляю себе Иисуса, который был бы до напряженности серьезен в каждый момент времени. Облик Иоанна Крестителя, конечно, был ближе тому образу праведности, который почитался в народе. Постные лица на грани с аскетизмом и пренебрежением собственным телом – это впечатляет людей, но есть ли в этом самостоятельная ценность? Но, конечно, легкость и веселье – это не единственные плоды, которые может принести нам дерево юмора. Есть много юмора пустого или даже деструктивного. Как притворяющийся помешанным бросает огонь, стрелы и смерть, так человек, который коварно вредит другу своему и потом говорит: «Я только пошутил». Притча 26, 18, 19. В другом месте Лот пытался вывести своих близких из города, который Бог собирался уничтожить. И вышел Лот и говорил с зятьями своими, которые брали за себя дочерей его, и сказал: «Встаньте, выйдите из сего места, ибо Господь истребит сей город». Но зятьям его показалось, что он шутит. Бытие 19:14. Возможно, разум зятьев Лота был привыкшим к юмору, пустословию и прочему. Они не восприняли предупреждение Лота всерьез. Ценой такого юмора, такого легкомысленного мышления, порожденного, предполагаю, большим количеством пустого юмора, стала их жизнь. Они погибли в огне вместе со всем Содомом. Такие дела. В книге у де Кастера Уллиншпигель много страдает от собственного юмора. Его проделки досаждают людям, он несколько раз теряет работу из-за непреодолимого желания устроить итальянскую забастовку, то есть до фанатизма делать ровно то, что велит начальство. Например, эпизод, где Уллиншпигель работал у портного. Спустя некоторое время хозяин приказывает ему: «Перед сном, парень, подкинь-ка рукава к этой куртке». Уллиншпигель повесил куртку на гвоздь и целую ночь бросал в нее рукавами. На шум пришел, наконец, портной. «Негодяй, что ты за новые шутки тут выкидываешь?» «Какие же шутки? Подкидываю рукава, как вы приказали, да они все не пристают к куртке». «В этом нет ничего удивительного, и потому убирайся сейчас из моего дома. Посмотрим, будет ли тебе лучше на улице». Друзья, юмор дает легкость и порой очень подходит нашей ситуации, но я думаю о тех, чей юмор слишком легковесен, необоснован. И сколько времени в жизни может быть потрачено на погоню за этим ветром? На утро, в день казни, соседи из сострадания заперли Уллиншпигеля, Сооткин и Нелли в доме Котлины. Но они не подумали о том, что те могут издали слышать вопли страдальца и в окна видеть пламя костра. Котлина бродила по городу, качала головой и приговаривала: «Пробейте дыру, душа рвется наружу». В 9 часов утра Клаас в рубахе со связанными назад руками был выведен из тюрьмы. Согласно приговору, костер был устроен на улице Богоматери у столба прямо против входа в ратушу. Палач с помощниками еще не кончили укладывать поленья. Клаас, окруженный стражей, ждал терпеливо, пока не кончит эту работу, а Профас верхом на коне, стражники и 9 вызванных из Брюгге ландскнехтов с трудом удерживали волнующуюся толпу. Все кричали, что бесчеловечно убивать без вины на старости лет такого кроткого, доброго, трудолюбивого и честного человека. И вдруг все упали на колени и начали молиться. С колокольни собора Богоматери раздался первый удар погребального звона. Котлина тоже стояла в толпе, в первом ряду, совершенно обезумевшая, смотрела на Клааса и костер и кричала: «Огонь! Огонь! Пробейте дыру!»
Услышав колокольный звон, Суоткин и Нелли перекрестились, но Уллиншпигель объявил, что он больше не станет поклоняться Господу, подобно этим палачам. Он метался по дому, пытаясь выломать двери или выскочить из окна, но все было накрепко заперто. Вдруг Суоткин вскрикнула и закрыла лицо передником. «Дым!» И действительно, несчастно увидели черное облако дыма, вздымающееся к небу. Он подымался с костра, на котором стоял Клаас, привязанный к столбу, и который палач поджег с 3 сторон во имя Бога Отца, Бога Сына и Бога Духа Святого. Клаас посмотрел вокруг, и когда он не нашел в толпе ни Суоткин, ни Уллиншпигеля, у него стало легче на душе, что они не увидят его страданий. И слышно было только, как молился Клаас, и трещит горящее дерево, как ропщут мужчины и всхлипывают женщины. Катлина кричала: «Уберите огонь! Пробейте дыру! Душа рвется наружу!» Из колокольни разносился погребальный перезвон. В романе Шарля де Кустера очень много юмора. Временами читатель может подумать, что перед ним в сущности сборник анекдотических зарисовок, но в конце первой книги юмор как бы отступает, и на передний план выходит трагедия главного героя. До этого доносы, суд без правосудия и зверство инквизиции витали где-то в стороне, касаясь других людей. Но теперь государственная машина взялась за семью Уллиншпигеля. Теперь дым, поднимающийся к небу, это их дым, дым Клааса. Позднее самого Уллиншпигеля и его мать Суоткин пытают, чтобы выведать о местоположении спрятанных денег, но они выдерживают назначенные им истязания. Впрочем, деньги вскоре все равно похищают. От этой длинной череды горя и несчастий Суоткин умирает. Уллиншпигель вновь отправляется в путь, но не чтобы только балагурить и веселиться. Теперь у его жизни есть цель, а у его юмора есть суть. Перефразируя знаменитый слоган диетологов, можно сказать, что Уллиншпигель теперь шутит, чтобы жить, а не живет, чтобы шутить. Юмор перестает быть рулевым в жизненном плавании Тиля. Наконец, юмор занимает в жизни Уллиншпигеля важное, но все же умеренное место. Для этого Тилю потребовалось обрести цель и смысл жизни. Когда все его естество выстроилось в единый вектор, тогда юмор сам собой занял отведенную ему нишу. И там, где на месте сердца пламя выжгло большую дыру, сын взял немного пепла. Потом, став на колени, они молились. Когда бледная заря рассвета показалась на небе, они были еще у костра. Но теперь стражник прогнал их, боясь, как бы ему не досталось за его снисходительность. Дома Суоткин взяла кусочек черного и кусочек красного шелка, сшила мешочек и всыпала в него пепел. К мешочку пришила она 2 ленточки, чтобы Уллиншпигель мог носить его на шее, и, надев на него, она сказала: «Пусть этот пепел, который был сердцем моего мужа, в красном, подобном его крови, и в черном, подобно нашей скорби, будет вечно на твоей груди, как пламя мести его палачам». «Да будет так», — сказал Уллиншпигель, и вдова поцеловала сироту, и взошло солнце. Да, многие скажут, что месть – это не очень благородная цель, и будут, в общем-то, правы. Но к чести Уллиншпигеля стоит признать, что к цели отомстить очень скоро примешалась и созидательная цель. Уллиншпигель говорит так: «Пепел Клааса стучит в мое сердце. Я хочу спасти землю фландерскую». Во второй книге «Легенда об Уллиншпигеле» Тиль – это уже не парень, который научился балагурить ради выпивки, но это мужчина, который обрел суть своего существования, а значит и обрел суть своего юмора. Когда мы говорим о юморе в христианстве, то мы точно так же признаем главенство сути. Юмор и веселье останутся беспорядочными, пустыми и даже вредными, пока человек не обретет смысл жизни в христианской вере. Но нет большого смысла пытаться отдельно упорядочить юмор в своей жизни. Когда человек обращается ко Христу, к следованию за Христом, юмор сам найдет свое место в жизни человека.
Радуйтесь всегда в Господе. И еще говорю, радуйтесь. Филиппийцам 4:4. Этот стих Павел написал о том, что если человек в Господе, это частая фраза в Писании о новом положении и качестве жизни верующего, то радость, веселье и юмор, во-первых, возможно, во-вторых, полезны для общения человека с другими верующими. Итак, те, кто спасены во Христе, по вере через Голгофскую жертву, могут радоваться и юморить. Но каким практическим целям должен служить этот юмор в жизни верующих? И вдруг он видит, что герцог собственной особой приближается к нему. Он знал, что герцог – жестокий насильник и струхнул порядочно. В страхе заговорил он с ослом. «Видишь, Ев, там приближается благородный герцог Люнебургский. Я чувствую, как сильно трет мою шею веревка. Надеюсь, не палач почешет мне шею. Почесать – это одно, а повесить – и это другое. Подумай, Ев, мы с тобой точно братья. Оба терпим голод и носим длинные уши. Подумай, какого доброго друга ты лишился бы, потеряв меня». И Уллиншпигель вытер глаза, а Ев заревел. «Живем мы вместе, деля дружное горе и радость, как придется. Помни, Ев», — продолжал Уллиншпигель. Осел продолжал реветь, так как был голоден. «И ты никогда не забудешь своего хозяина, не правда ли? Ибо ничто так не скрепляет дружбу, как общие печали и общие радости. Ев, ложись на спину». Послушный осел повиновался, и герцог увидел торчащие вверх 4 ослиные копыта. Уллиншпигель сидел уже на его животе. «Что ты здесь делаешь?» – закричал герцог, приблизившись. «Разве ты не знаешь, что в своем последнем приказе я под страхом виселицы запретил ступать на мою землю твоим грязным ногам?» «Помилуйте, господин», – отвечал Уллиншпигель, – «сжальтесь надо мной». И, указав на осла, он сказал: «Вы ведь знаете, что по праву и закону, кто живет между своих 4 столбов, тот свободен». «Убирайся из моих владений», — ответил герцог, — «не то будешь повешен». «О, благородный повелитель, как стремительно вылетел бы я из этой земли, будь я окрылен 1-2 золотыми». «Негодяй», — ответил герцог, — «мало того, что ты ослушался меня, ты осмеливаешься еще и денег у меня просить». «Что делать, ваша милость? Раз я не могу отнять, приходится просить». Герцог бросил ему флорин, и Уллиншпигель обратился к ослу. «Встань, Иев, и приветствуй господина герцога». Осел вскочил и заревел. Затем оба скрылись. В течение книги Уллиншпигель несколько раз избегал смерти и более мелких неприятностей с помощью юмора. Думаю, для многих очевидно, что юмор может быть направлен на благое дело. В Библии юмор чаще всего сарказм, также иногда применяется, чтобы достичь Божьих целей. «И подошел Илия ко всему народу и сказал: долго ли вам хромать на оба колена? Если Господь есть Бог, то последуйте Ему, а если Ваал, то Ему последуйте». И не отвечал народ ему ни слова. И сказал Илия народу: «Я один остался пророк Господень, а пророков Вааловых 450 человек. Пусть дадут нам 2 тельцов, и пусть они выберут себе 1 тельца и рассекут его и положат на дрова, но огня пусть не подкладывают. А я приготовлю другого тельца и положу на дрова, а огня не подложу. И призовите вы имя Бога вашего, а я призову имя Господа Бога моего. Тот Бог, который даст ответ посредством огня, есть Бог». И отвечал весь народ и сказал: «Хорошо». И сказал Илия пророкам Вааловым: «Выберите себе 1 тельца и приготовьте вы прежде всего, ибо вас много. И призовите имя Бога вашего, но огня не подкладывайте». И взяли они тельца, который дан был им, и приготовили, и призывали имя Ваала от утра до полудня, говоря: «Ваале, услышь нас». Но не было ни голоса, ни ответа. И скакали они у жертвенника, который сделали. В полдень Илия стал смеяться над ними и говорил: «Кричите громче, громким голосом, ибо он Бог.
Может быть, он задумался или занят чем-либо, или в дороге, а, быть может, и спит. Так он проснется». И стали они кричать громким голосом, и кололи себя по своему обыкновению ножами и копьями, так что кровь лилась по ним. Прошел полдень, а они все еще бесновались до самого времени вечернего жертвоприношения. Но не было ни голоса, ни ответа, ни слуха. Третье царство, 18, 21, 29. Здесь сарказм в словах пророка должен был обличить народ в идолопоклонстве. Во-первых, его шутка «Долго ли вам хромать на оба колена?» ломает все условности и явно показывает, что народ разрывался между Богом Яхве и идолом Ваалом. Возможно, среди народа были некие смягчающие выражения и тактичные формулировки, которые сглаживали эти углы. Народ привык говорить об этой раздвоенности в поклонении спокойно, но яркий образ человека, хромающего сразу на обе ноги, подносит зеркало к самому носу народа. Вам нужно выбрать, кому служить. Позднее, когда было устроено это состязание между Яхве и Ваалом, и пророки Ваала, в свою очередь, просили Ваала послать огонь на жертву, Илья продолжает веселиться. Он шутит так: «Кричите громким голосом, ибо он Бог. Может быть, он задумался или занят чем-либо, или в дороге, а может быть и спит. Так он проснется». Это откровенное издевательство над чужим Богом, оскорбление чувств верующих, as it is. Но этими шутками пророк Илия прославляет Бога. Я легко могу представить себе, как Яхва смеялся над этими шутками с небес. В тот день Бог показал своему народу разницу между собой и идолами. И оказалось, что хорошо смеется тот, кто смеется вместе с Божьими пророками. В Новом Завете мы также встречаем некоторые шутки, которые имеют добрую цель. Господь шутил в Нагорной проповеди. «И что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь? Или как скажешь брату твоему: дай я выну сучок из глаза твоего, а вот в твоем глазе бревно? Лицемер, вынь прежде бревно из твоего глаза, и тогда увидишь, как вынуть сучок из глаза брата твоего». Матфея 7, 3-5. Это шутка, несущая пользу. В обществе первого века, да и века 21 в сущности, было принято присматривать друг за другом, вовремя обличать, чем демонстрировать собственную праведность. Иисус своей шуткой рисует карикатуру на процесс обличения. Человек с бревном в глазу пытается достать щепку из глаза брата. Во-первых, с бревном наперевес и к человеку толком не подойдешь. Во-вторых, с бревном в глазу трудно будет достать щепку, потому что толком не прицелиться. Так скорее глаз можно повредить, чем помочь человеку. Итак, это юмор, несущий доброе обличение. Юмор, преодолевающий условности. Итак, в церкви есть место юмору, который несет обличение и, как мы раньше сказали, который выражает нашу радость по поводу Божьего спасения. Но плохо ли, если юмор в жизни человека сведен к минимуму? Я думаю о тех верующих, кто сознательно отметает юмор в сторону, как занятие негодное и вредное. Пока негодный сын угольщика рос в удалых забавах, жалкий отпрыск царственного властелина жил в мрачной тоске. Дамы и кавалеры видели, как ковыляет по покоям и переходам замка Валедолида его тощее тело на неустойчивых ногах, с трудом несущих тяжесть его безобразно большой головы, косматой и белобрысой. Обычно выискивал он темные проходы во дворце и садился в уголок, вытянув ноги. Так он сидел часами, ожидая, что какой-нибудь слуга в попыхах зацепится за его ноги. Слугу секли за это, а принц радовался, слыша его крики под ударами, но он никогда не смеялся. На следующий день он устраивал такую же ловушку, усевшись с вытянутыми ногами где-нибудь в другом месте. Фрейлины, придворные и пажи, спеша пробегавшие мимо него, спотыкались, падали, убивались.
Это было ему приятно, но он не смеялся. Если кто-нибудь натыкался на него и не падал, он вскрикивал, точно его ударили, и ужас испуганного человека веселил его, но он никогда не смеялся. Шарль де Костер на протяжении романа умело показывает параллель между подрастающим Уллиншпигелем и подрастающим Филиппом II. Один живет и радуется простой жизни, другой мается от скуки. Затевает проделки, но они оказываются жестокими, и он никогда не смеется. Я далек от психиатрии, но сдается мне, что полное отсутствие юмора, самой способности шутить – это серьезный звоночек для ментального здоровья человека. Тем более странно выглядит христианин без юмора или старающийся полностью подавить юмор в своей жизни. Я вижу опасные настроения в церквях. Серьезность. Но не серьезность по поводу Божьего Слова, а серьезность по поводу себя. Серьезность по поводу своей праведности и своей личности. Снова как в старе воздвигаются заборы условностей, снова мы перенимаем смягчающие формулировки, чтобы защитить идол собственного величия. И на мой взгляд, нам очень нужен юмор, который проломит этот забор условностей, уберет из употребления витиеватую речь и даст нашему идолу величия хорошего пинка под зад. Если вернуться к стиху из Филиппийцев, то радуйтесь всегда в Господе, и еще говорю, радуйтесь. Это не иное что, как прямое повеление. Иными словами, перед верующими христианами не стоит выбор радоваться или не радоваться. Радость – это святой долг и самое логичное поведение, которое может быть у человека, спасенного от вечных мук ада, Христовым замещением на кресте. Если спасенный не радуется, он бросает тем самым тень на Спасителя, на качество спасения и даже на саму необходимость спасения. Радуйтесь всегда в Господе, и ощутимая часть радости, которая доступна в диапазоне наших эмоций, это юмор всех его сортов и ипостасей. Напоследок цитата, которую, думаю, многим хорошо знакома. «Я понял, в чем ваша беда. Вы слишком серьезны. Умное лицо еще не признак ума, господа. Все глупости на земле делаются именно с этим выражением лица. Улыбайтесь, господа, улыбайтесь». С вами был Евгений Кошелев и книги «Глазами книги», канал о художественной литературе в свете Библии. И если Господь позволит, то до следующей встречи.